Всем привет! Сегодня поговорим об одной из, пожалуй, ключевых фигур в истории Киевской Руси. О Ярославе, которого мы знаем как Мудрого. Его правление часто называют «золотым веком». Но давайте разберемся, что за этим стоит на самом деле. Вообще, как создается такая вот эпоха расцвета, могущества? Этот вопрос, он, по сути, в центре всего нашего сегодняшнего разбора. И ответ, как мы скоро увидим, куда сложнее, чем кажется. Да, оказывается, путь к Золотому веку был вымощен тремя, скажем так, столпами — кровью, законом и камнем. Сначала жестокая борьба за власть, потом создание первого свода законов и, наконец, грандиозное строительство. Давайте посмотрим на каждый из этих этапов. Итак, начнем с самого сурового. Нужно понимать, что путь Ярослава на вершину не был усыпан розами. Это была совсем не мирная передача власти по наследству. Дело в том, что после смерти их отца, Владимира Великого, разразилась настоящая бойня за престол. Ярослав, который тогда княжил в Новгороде, вступил в прямой конфликт со своим братом Святополком, тем самым, который, чтобы расчистить себе путь, убил других братьев Бориса и Глеба. Это была, знаете, кровавая, затяжная война, которая закончилась победой Ярослава. И, что самое главное, объединением земель под его единоличной властью. Победив в войне, Ярослав сталкивается с новой проблемой. А как управлять этим огромным и, прямо скажем, разношерстным государством? И вот здесь воин превращается в законодателя. Его главное детище и наследие — это, конечно, русская правда. Настоящий прорыв для того времени. Подумать только, впервые на Руси появляется документ, который регулирует жизнь общества не по каким-то древним обычаям, а по единому писанному закону. Одному для всех. И вот тут самый важный момент — настоящая смена парадигмы. Раньше как было? Принцип око за око, кровная месть, которая могла тянуться поколениями, разрушая целые роды. А что предлагает Ярослав? Государственное правосудие. Теперь за преступление не месть, а штраф, так называемая вира, деньги, которые идут в казну князя. Это был просто колоссальный шаг к построению цивилизованного государства. Укрепив власть, установив закон, Ярослав берется за столицу. И амбиции у него, надо сказать, были имперские. Он хотел сделать Киев городом, который не уступал бы самому Константинополю. Начинается грандиозная стройка. В самом сердце города возводится величественный Софийский собор, по образу и подобию византийских храмов. Строятся знаменитые Золотые ворота, как парадный въезд в столицу. По всему Киеву один за другим вырастают монастыри, которые становятся центрами просвещения. Но важно понимать, что это были не просто красивые здания. Нет, каждое из них несло глубокий смысл. Соборы утверждали христианство, а при них открывались первые библиотеки, первые школы, где переписывались и переводились греческие книги. Так по всей Руси распространялась грамотность и формировалась единая культура. Но мудрость Ярослава, она была не только во внутренних делах. На международной арене он действовал совершенно иначе, используя, пожалуй, самую хитрую стратегию — династическую дипломатию. И что же было его главным оружием? Да-да, его собственные дети. Не зря же он вошел в историю под прозвищем «Тесть Европы». Просто взгляните на эту карту союзов. Дочь Анна становится королевой Франции. Елизавета — королевой Норвегии, Анастасия — королевой Венгрии. Да и сам Ярослав был женат на шведской принцессе. Каждый такой брак — это не просто свадьба, это был мощнейший политический альянс. И вот так, благодаря этим брачным союзам, Русь прочно вошла в семью европейских народов. Это уже была не какая-то далекая дикая земля на окраине мира, а сильное, уважаемое государство, с которым считались все европейские монархи. Ярослав оставил после себя мощное, единое, процветающее государство. Но он, как никто другой, понимал, насколько все это было хрупко. Эти слова из его завещания сыновьям. И это не просто наставление отца. В них слышится глубокое понимание главной угрозы, которая нависла над всем, что он создал. В этом, наверное, и заключается главная ирония и трагедия. Человек, который сам прошел через междоусобную войну, чтобы захватить власть, на смертном одре умолял своих сыновей не повторять его ошибок. Он-то знал, что внутренние распри могут в один миг уничтожить все построенное. Увы, история показала, что опасения Ярослава были не напрасны. После его смерти Киевская Русь погрузилась в долгий и мучительный период усобиц и раздробленности. И это заставляет нас задуматься вот о чем. Может ли мудрость одного, пусть даже великого правителя, гарантировать государству вечное процветание? Или же вот эта борьба за власть неизбежно разрушает даже самые прочные союзы? Вопрос, на который, кажется, до сих пор нет ответа.